О, какая. Какая метель. Сегодня опять что ли все замело? Ого. Ну вон, смотри, сколько снега, видишь? О. Снег прям на окне. Регинка на работу поедет. Откопаться надо сначала. Ой, опять как в тот раз было это. Ой-ой-ой-ой-ой. Может, не будет работы у них опять? Как в первый раз, нет? Похоже. Ну. Он сюда выпало.